Жития света и к святителе Димитрия Ростовска го. Месец Юлий. Трети на 10 ден. Сия чтение в библиотеки LibriVox. Все чтение LibriVox – достояние всеобщее. А ще хощете боле и научите или же помощти, посетите LibriVox.org. Жития света го Юлиана, епископа Кеноманийска в Галии, в апостольския дни пожившего. го. Св. Иулиан, амники ми быти симун прокажень, в Евангелии воспоминаемый, Крештении же из Симуна в Юлияна премиуванной, Святим Верховним Апостолом Петром епископ, поставлен був, от него в Gallu на Propведь Слова Божия, и в Кеноманинскому пришед граду байст тому Первий апостол, як уже и Святий Дионисиреу Пигт Парисианум. Во единой були оба в странах оних их полагах у основанія, И назидаху Христову Церковь, Апостолский трудящіся в У Благовести и пекушки село спасении душ человеческих. И с первооб у Неверним Киноманянам новое проповедение, Усте Юля на Святого Произнес, бяши овим Соблазен, Овим жив смех и ругательству, и дажи чудеса всесильным имением Христовым им бываемо и видеше, не помало помалу уверять, ибо руками Богопроповедника многие силы и сувершахуся, беси прогоними байвахо, прокажени очищахо ся, слепи и просвещахо си и всякия целяхо си болезни. И е истинном Бозе сказуваше устъй, Той е чудесни утверждаше делъй, призивай над болящи ми имя Христово и творя на них знамение кресное, и тако врачуя их телеса, целяше купно и души и их уверяя у Христе Иисусе и крещением света им просвещая. Имееше же света и изначала свое пребоевание на предгради в некои мали храмине, и начаше приходите к нему мнози просвещение и поучение ради, неверни же жецелени ради, и получающе сугубо и изцеление, прилагахо се к число верних. А понеже то е место на нем же бе пребоевание, свето му бяше безводно, и байваше приходящим к нему и медлещим при нем велия нужда скудости ради води, ибо та от далече преношаше ся Исше дубо человек Божий, сприлучивши прилучившимися у о него мужи, в мало близке ли е го дебр, водрози жезъл свой в землю и помоли к Богу в услъйшение всем глаголя. Господи Боже наш, източи от тверда камене воду жаждущим людям Твоим в пустыни, призри и на нас рабов Твоих и отверзи нам сокровища благоутробия Твоего и повели от сухия земли сия и стещи източнику води и живия, да познай от предстоящи, ако те си истинна и Бог, послави и на кончине веков Съйна Твой го в мир, вести верующие в Тя в истинно и обетование землю. Тако святому помоливши се и верним рекше Мамин, аби изтече източник воде из того места, на нем же водружен бяше жезъл, и показа се людям всемогущество сила и Божия и велия света го к Богу вера и дързновение. Тогда верни укрепише се в вере, Неверне, же к ногам человека Божие просяху крещение, и крещаше их източника того, и так от, ден от дне растяше, и множишися церков Христова. Прославившися же святому Иулиану епископу Чудеси, княз Града того именем Дефенсон, восхоте видите человека Божия и посла призвати Его к себе честно. Грядай же святейко князю, и да к Дому Его, обрете слепца при вратех милоста и непросяща. Милосердство в обоонем призва имя Исус Христово, и знамение, че креста на слепех того о часах вообразив, сотвори го прозрети. Ибо и бъй с прозревше радост велия, прилучившим се жата му удивление много е, и аби е то князю възвещено бъйст. Княз обопочтав се и заиде срести свята го, вкупеже и слепца просвещен на го видити, и видев обоих, Поклони се Божию проповеднику и въвед в Дом свой припадаши к коленам Го, и смиренно моляше, да наставите го, как уби получить Ему жизнь вечную. Святитель же Божий Апостольский простер проповед, поучи князи и все Го довольно познанию истинного Бога и святой вери, и заповеда Пост огласив ко крещению, и по малых днях крестися Княз со всем Родом Своим и даде Святому Дом Свой посреди града. Да претворит той в церкви, имение довольны на всякие церковні потреби и дарова. Також да й от граждан нарочите и смотрящий на Князе прияше святою веру во Христа и крестишися, и многою от имени и своих подаяния сотворише святителю Божию. Он же устроит церковь изрядную, всяким благолепим украсионую и собиравшиеся народ повсякдни в церковь, и очими байвающе от Него, и чудесы уверяемые просвещаху святим крещением. Толико и света имееше от Бога чудотворение сило, яко и мертвия и му воскрешати. Муж ки нарочите и бе в града именем Анастасии, не уприема и веро святую, но и ще и долопоклонение държавши ся. Той имееше се и налюбезна, и же разболев се тящ се вскоре умре. Отец же вели е го жаление и тоги по смерти са и новни тече ко святителю, среданием взива и глаголя. Служителю Божий Илюяни, проповедуй Христа бъйт истинна Бога, заклинаю тем же Христом Богом и Гоже проповедуйши, отдашт мне съйна му и Святей же рече к нему, Анастасие, а ще веруйши в проповедуема го мною, той съйна твое го жива приимеши и сам живот вечни и получиши. Анастасия же склятва и обещаваше глаголя, «Аз ще съйна ма и го жива приимо, Христа истинна Бога, идолов же весма отвергуся». Востав обосветител Божий с клиром своим, пойде со Анастасием в доме го. В нем же мертво е отрука тело лежаше. И видев многия над мертвецем плачущия и звоплем велим ридающия, повеле бъйте мълчанио. И все обратише на него очеса своя глаголище в себе. Що се и хощет мертво тело творити. Чудотворец же приступил ко друг, взя руку мертва го и возвет на небо со слезами очеса своя помоли се глаголя. Господи Ісусе Христе, воскреси ви и Сина, износи го на погребение из града на Ина и четверодневна го и уже смердяща го лазаря словом сила и Твоя я от мертвих возвавай. Тъй повели да и сей отрок от мертвих воскреснет, и ако да воскресшо се му плотио, нози воскресното душа ми, веруваше в тя. И да познай от предстоящи, и Тей си Христос, Син Бога, живаго, спасай мир по велением Отца, Иму же тобою достойны вузем благодарение в безконечнее веки. Клирици и жерекоша. Аминь. И аби отрукаки от снаву спринув вуста жив и здрав. То видевши всі, уже сошися и удивишися зело, и быст радость неизреченные дому і и прославляшися усти всех единственный Бог Иисус Христос. И веру в Него Анастасий со совсем домом своим. також жди да и вси той, видявши, и слъйшивши, веруваше и крестише ся. По некоем же времени, и друго е таково е же чудо Христос Господь, в славу при света го имене свой го благо с угодником своим Юлианом. Един й обоисше, му с клиром града, е же пройти предели киноманийския, взискати погибшия человеческия души. Озрене сомък гробищам нечестивих на погребение юношо умерша, и же без съйн единороден некой го от вельмож именем Ювиниана, и мног народ не сомо мертвецу мертвецо последствуваше. Пришето бок ним епископ святъй, повелено сящим стати, и рукою на народ помаав, да умолкнут, кут су умерша го велегласно глагола. Ювиниане, Христос е го же проповеда и у человек бъйви и человеков ради, мертвия воскреси, беси и прогна словом, И вся или косхоте утвори человеки да покажет Божества своего силу. Того Бога аж Ты, идол и Ваши, уставившие всем сердцем уверующие, и крещением святым учистиа обещающийся, Той о Своем Спасении и У Сыновном воскресении и Тогда Ювиняни, весь народ, с Ним припадающе к ногам свята Го, милости просяху, да воскресет Го. глаголаше же Йовинян со слезами к святому, «Велики слуго Божи Юлияне, а ще единородного моего сына, и же без свето чест моих и радост жизни моя я сотвориши жива, то не то, че аз изповем Христа истинно го бъйти Бога, но и весь народ се, отвергши Боги своя, приемет со осердием веру Тобою проповедай мою». Изпълнена и же чудотворния благодати Божий святитель колена к молитве преклонив, и очи к небеси возвед, и руце воздев, всем Всемко Господу по моли си Глаголя. Владиков Simoghi, Иисусе Христе, Сей везде, изволивай человек бити наше гора дие избавление и с человеки поживай. е поживой, знаменим же креста Твой От человеческа города смерт отгнавай. повели да воскреснет юноша сей, яко да толику силої Твое утвердси вера верующих в тя. не Неверних же серца да покорят с Тебе, Единородному Бога живаго Сыну, Его же со Отцем и им Духом царство ще изповедуем во веки веков. Предстоящи и рекоша амин. Я би е в уста мертви от удра, на нем же не сом и бяше, и удивише се со ужасом в си новому чудесито му. Воскресши же юноша нача гласно взивати, воистинно велик Бог християнски, и го же проповедует рапто го Юлиян, ко отсуже своему рече. Воистинно, даже до селя заблуждахом неведуще истинна го Бога, яко бози нами почитаеми и поистине бесове сути. Видих бо их воаде, и зрех, яко не покоя в лютих муках непрестанно мучима им. Тогда вси вели им гласом на чаша славите Христа истинна Бога и веруваше в Него. И по учени от света го епископа, крестише се с Ойовинианом и с възкресшим того сейном. Тако пастир добри заблужчи овци и взискав, пойде в намеренни путь свой, многим от народа последствующим ему и желающим богодухновених слове си го наслаждати си и чудесато го зрети. Приближаващо се святому Юлиану к веси нарицаемо и проилияк, преклони се ден к нощи и в вечер позден в вес вниде, отявне хотя в почити. А понеже того часа у господина веси он и умре син, мало от рук – и Ислащишеся в дому Егори дание, вниду у тамо святое воспоминув словеса Еклесиастова, благо ходите в дом плача, нежели ходите в дом пира. И дадеси ему особне клет клетну шнагу ради препокоения, он же повелел внести к себе мертвы отруча и затворив все, прибей с на молитве до восхождения денницей, и воскрес отруча молитвами Его, и даде си родителям живо и здраво, и обрати се плачих в радость. Наставший же дню, пройде слух о чудеси том по всей веси, и стъкоше се всех домо господиново, видите воскресители и воскрешено е, и видевши чудотворца, принесоше к нему недужния своя. Он же о всех моля си и всех благословляя, сотвори их здравих. И прия веста аз святою во Христа веро с Господином Своим и крещением просвети си. Воскрешено е же отруча обещавах у родители Богу, купи и вес оною, же тому и ме бъйте наследием, яко да отруча прешечи возраст пречтет се църковному служению, вез же да приобщена будет к църковним имениям. Грядущо же светомо оттудо и приближающо се ко веси, глаголема Ируилияк, и руилиък, и же над рекою, Лида сретоше го послани от господина весито я, моляще да спешно к ним приидет. Понеже единородния господин от без насущ и мучима бяше вельми от нечиста го духа и печалне мала належаше от том родителем Южиком. Светител же Христов с очтание ми де тамо, и изгнав беса от отруковица родителей, еяко Христово и вере приведе, и иже бяхо в них идола, и сокруши, и сузда церковь, и умедли у них, донде же всю вес и аже окрест святым крещением приведе к Богу. Та же пойде до гвеси нарисаемо и Артина, в ней же бяше капище идольское великое, и идол славен скверна го их Бога Юпитера, нарицаема го, в нем же без живя, многими мечтаниями прелищаше люди заблужчия. Слышавше же весито я жители и окресни населници, теплые я безуслужители, ако епископ християнски гредет к ним, собраше се в силе своя и не пустите го к себе. Бояхо се бо, да не сотворит Богу их то е, в прочих весих сотвори Богом многим, в прах сокрушив ония. Егда святитель Божий к ним прийде, зеваху на Негояру глаголахо, да добьен будет яко развратник древних отеческих убичаев, друзей живопияху, да сужжен будет яко волф волвхе листец, и враг богов наших, и зелогневаху се на него, но не можахо, что Зло Сутворит Ему, вышню защищающе и раба Своего. Он же невидимый и сила, силы бронями и оружием вооружився. яко храбра войн небоязнено посреди народна го прошед, в капище идолиско е вниде, и призвав се силно е имя Иисус Христово, повеле идолу да пъдет, и без оттудо туду и заидет. И аби идол пъде на землю, и сокруши се в прах, и сокрушившего го се же идола и зайде без очевидно, в подобие измия змия велика го и страшна го, огън жупелен из уст своих изпущающа го, и устремив се на служители своих много народ неверних в капището в Ниде, нача люте поражати ония и умерщвляти. Народ же от ярости и ада на кам обежати не имай, нача взивати к святому Юлияно помощ и просящ да избавите го от беда и тоя. Божи обослужители простер десницу к змию и знамени им кресни, мяко палици и железно, и го бия и прогоняя, запрети видимо му тому бесо, Да, пристав вредить человеки отидет в бездну пагуби своя Я, и избежав змей с скапища невидим бость. Тогда народ, неверних, познав свое заблуждение ко епископу, рабе истинного Бога, Спасины и погибшие, святитель же, поучив их довольно всех приобрете Христу. Прияши Болюдии эти Иисусердием веру святую и крестишися, Икапиштеоно и а вместо того церков в славу Христа Бога повелениям святителевым создаша. и Элиции нам негде идули Бяху Сокруши Шаония, ибо и ст радост в стране Той, о избавлении от Идульские прелести. Так упасти изрядный пределы пастви свои общеды напажит духовную превде от уст ут ацкагу волка и тех, разве мало негде остася в части погибших? Иже прелест не уставища. Слышав же вся бывший прежде поминутие княз Дефенсур, как Усвятитель Божий просвети Кинуниские пределы и сотворив чудеса многое благодатью Христовою, радувашеся от Том зело и славиши Христа Бога. Та же и де к Нему и любезно Того целував, го прийти в вес Свою, в ней же имеющий дом изряден и менее многое, Яко да тамо победи над изкоренения и долобесием тържество духовно, сутворивше и телесним учреждением во славу Божию възвеселяция, благодарящито го човеколюбно благости. Угодник же Божий всюду и спасение душ человеческих, не отрече молението князево, но иде с ним в въвеси го. Грядуща же обретоше некоего отрока на пути валяющася и е може обвисе вели уж. Нози, и уж, ошибом связав нозияки вервием. Сем же телом своим отроков поясов окрест, и убояшися в то узревшие, человек же Божий Иулиян ближай е преступле по к Богу Глаголя. Господи Иисусе Христе, рода человеческий прелесть и и рая отпадший, избавивай крестом Твоим, Ти избави создание Твое сие, го его ужа, Да розумеют предстоящий акутеись и избавитель всех уповающих тя. Я би уж се полма, И бо ест мертв. Отруг же от него в уста здрав и все славиху Бога. Приближившимся же им к веси в Нью-Жи дяху и многому народу в не ище, возопиша два Бесни к Святому Помощи просяште, Он же имя Христову призвав, Аби изгнал от них нечистие духи, Получивши же избавление человеции и все лицы там убретаху синевернии веру во Христа. И прият, байс Божий в ввесиону и в Дому княжим злочесну и любезно. И байс учреждение вели, не токмо, но и духовную, е. Сябусловеса их бяху славе и силе Христовой, о погибели бесов, побежденных и посрамленных выйдух. По учреждении славу Божию Бывшим, показа Епископу Святому Княз вся Своя Сукровища, и мулящий Го, от тех возмет себе. Но святые ничтожи взяти із волі. Не златобу не сребра, но спасение душ человеческих, дрожащих, паче всяких сукровищ взыскиваши. Довольны обуслови Богодухновенными князей и весь домигой, всю вес получив, и лиці не крещению, обретошися, крестив, и в вере утвердив, пойде в град к своему дому. Ходяш же ему в оград, узники и же в темнице привратых градских бывших оконцами узревши свята Говозу пише к Нему велиим гласом. избавление от този Милосердже сущи, долюбиви отец, умили се у них, и на иде в дом свой, но к судиям, им же правление града бъст вручено, пойде, и моли их, да и го ради пришествие отпустят узников на свободу. Ти и Жесуш те жестоко серди, не послушаше моление епископова и отиде от них печален светител. Шедже в церков, сотвори благодарне пение и моление к Богу, Яку ему толь многие души преобрести в у спасение, та же иде в дом и предложена ему бой страпеза, но святые нехутящи вкусите печален бубящих узников ради. Господь, же, волю боящихся його творя, и посла ангела своего, и утверзит двери темничные, и вся узы сокруши и узники на свободу отпусти. Ти же, изшедшие с из темницы и гредяху сквозиград к дому Архиерееву, никому же их воспею, что противо противоим глаголюшто. Видиху во Вси яко не человеческой рукою, но Божиею силою бяха У Тус Разрешени, и стемници и спущени. Узрев же их святитель Божий к Нему грядущих радости многие исполнися, и сотвори их общники трапезии Своия, и, очередив довольно и духовным пиршеством, отпусти кое гождо и во Свояси. Прибыж же святий Епископ Юлиан на престоле, Своем лето довольна. Новопросвещенною Церков добре управляя, и новособранное словесних хоет стадо питаe пажити духовною и апостольски в благовестии Христове трудяся, приближися к Чесной кончині своей, истриби в конец и долу поклонение и Бесовские службы от кеноманийских пределов, и байв в старості довольной. Пред скучаем же Своим за неколіку дней изеди и града във вест церковного притижання, и там у слъйшено же сотворися в ограде о болезни го, и собраше к нему клирици, и от граждан благоговейнейши мужи, и е лици духовно к нему любови огоряхо. Он же всех довольно поучив, повеле им да по представление го Туривия през свитера, трудивши с ним купно о спасение душ человеческих, изберут себе в епископа. Та же последнее целование и мир всем дав, честную и святую свою душу предаде в руце Божии. Не прилучися же при його святом скунчании быть князю, понеже в то время не бяше в но в дальнейшем Свои медлише веси, открыйся сице. В ден Той, же Представи Святой, обедаюшту князю в дому Своем Судруге, утверзовшись душевние часа, и узрей свята Юлия на святительски облечена, стремя диакуни свящино носящими к Немуше, и давши ему благословение, Диакуни же три свеща и на трапезе поставише и абиот и доша. И рече княз к седящим с ним. Видите ли славу южа аз вижду? Ти же ничто же видите себе известуваше. И глагола князи. Не видите ли отца нашего Юлиана, толика я е благая е нам го и толика я е чудеса сотворшего. го? Се той ней не стремя диако, стремя свеща ми семо к нам вниде, и светлим лицем на нас зря и склабя се благослови нас. і оставив пред нами свящий, і зайде, і мню, яко представі сі уже. Слышано бо нам сотвори сі за іго. То рек князь, аб'є е воста і пойде спешно ко граду, і кве сі оно, і в ней же святе и ся, і представі сі я, і обрете то господе, плака сі много. Також деє да весь народ по отце і пастирі своє, многія проливаху слезі. Положивши же на колесницю чеснеє го мощі, везоше ко граду. Егда приедоше к реце сарта именуемо и яже близ града зело глубокая, и же прамом приходите нужно бяше. Прежде даже взети им на прам, кони, возящи и колесницо с телом света го устремише се в реку, невидимо и управляеми рукою, и хождахо по реце глубоко яки по мосту, ниже до колен но око И тако на други брег чудесно приидоша, всем удивляющим се и ужасающимся се о преславном чудеси том. Дивний бо чудотворець Юліан Святий не токмо в животе своем чудодействува, но і по представлени. Несомо же бъивши славно в оград святому його телу і всем в сретение текущим, жена нека е сотворивши младенцу своєму купеле в сосуде меденом, мъеше того в нем, мал огън подложивши сосудо, да согреце вода. Узревши же не само го святаго, народ мног со свещами и кадила и с песнопением і и дужд, и внято му очеса и умом, и забъивши се остави младенца в купели, и текши смотряше на славное провождение честного телесе угодника Божия, и умедли смотря, до не минуше минуша до мия. Та же младенца в купели и скоро к нему обращи узря озря огън под сосудом вельми възгоревши ся, и купель в горячую воду приложившую се и кипящую. Воскрича оба от ужаса и скоро сосуд купельни со огня восхитивши и, и горячую воду излявши, обрете от руча живо и здраво, немало от кипящия вода и вредившия ся. То чудо видеше мнози там се и ся и извествуваше, молитва ми света го соблюден бъйст младенец. Погребен же бъйст святител Христоф Юлиан в созданни от него церкви, на месте на нем же прежде бяше дом княжий, святому дарованни, и совершахо се чудеса при гробе и го. Подавахо се обо всяким болезним изцеление молитвами того святими, Благодати уже Господа нашего Иисуса Христа, и мужи с Отцем и святым духом честь и слава во веки веков. Аминь. Конец життя святаго Го епископа епискупа